Всем привет! В сегодняшнем видео мы с вами будем избавляться от скрипа в мебели, в данном случае кровать. Кровать сделана была мною 3 года назад, она деревянная. Прошло 3 года, она начала сильно скрипеть. Вот так. То есть, спать стало неудобно. Для этого нам нужен, конечно, будет шуруповерт, пистолет с герметиком силиконовым строительным и так уплотнительная лента. Ешка самая тоненькую взял и на клейкой ленте. Ну и, конечно же, ключик. У меня в данном случае гайки на 13, под ключ на 13, поэтому такой ключик. Все, сейчас все уберем с кровати и будем делать. Здесь у нас прикручены на саморезы. Сейчас открутим. Это у нас взято со старой покупной кровати. Теперь у нас задача раскрутить болты и вот эти все стыки, где торец к доске, их промазать герметиком. Ослаблю вот эти гаечки и вот эти две гаечки. То есть эту стенку отодвину туда, эту отодвину туда. Я совсем откручивать не буду, не хочу возиться, потом вставлять, одевать. Промажу вот этот стык герметиком и вот этот стык промажу герметиком. Поехали. Теперь можно рукой ослабить. Ослабили. Нижний ослабим. Ослабили. Вот теперь потихонечку сдвигаем ту и эту. Все, вполне достаточно. Сейчас маленько многовато отрезал кончик у силикона. Теперь возьму ватную палочку и ватной палочкой его там размажу как следует, чтобы по всей площади он распределился. Вот так вот, аккуратненько весь. Получается у нас прокладка, высохнет, будет силиконовая прокладка. Я думаю, можно использовать автомобильный герметик. Почему? Потому что от автомобильного герметика такой запах не идет резкий и едкий, как вот от строительного. Ну, придется, наверное, сегодня поспать в другом месте. Все, сейчас затягиваем. Углы просиликонили все, закрутил теперь вот такую вот уплотнительную резиночку. Я вам показывал, уже ешка самая маленькая. Я сейчас закреплю по всему периметру, где, чтобы не соприкасалось дерево с листами, щитами поднакрашенными.
Ну что, застилаем. Ну, застелили. Ну, теперь можно сравнить с тем, что было. Вот так вот избавились от скрипа. Всем спасибо, до свидания.